Так, это кто? Это Альфик, который выспался. Не ворчит, не урчит, не скрипит. Довольный, довольный невозможно. Альфик, хвост у тебя сразу. Да, лапы трясутся. Что такое? Выспался? Почему ты ночной лис? Ну почему ты такой милый и ночной лис? Привет. Хвост у него трясется. Давай поглажу. Расскажешь что-нибудь? Про Фокси что ты думаешь? Нет. Ну, сразу скрипеть. Что? Ну, милый. Милый ты, да, конечно, милый. Безумно милый. А что скрипишь? Что это значит? Это что значит? Да, носик. Носик. Любимка. Альфик, ты любимка. На слове любимка у него хвост начинает трястись. Ну нельзя же быть таким милым. А может пузик погладить? Все равно скрипит. Ны. Ой. Ой. Мне кажется, его надо целовать. Сейчас, минуточку. Ну что ты? Да эти сладкий. Что, успокоился? Не скрипишь? Микрофон черный, да?